Все полетели, бежим, летим. О, да. Ось він опальный ректор Петромельник. Два тижні тому мені вдалося записати із ним інтерв'ю, почути ексклюзивні речі. Відносно Петра Мельника кримінальних впроваджень немає. Це приснилось десь комусь. Він розповів мені, як тікав від слідства минулого року, як виїхав за межі країни, яким маршрутом, який я робив? А прояв? як ви у доштали потрапили? Ну так я через Білорусі ж вилетів. Ви приїхали у Білорусі. Я прийшов кордон. В Дубровицькому районі Рівненщини забув, як називається. Зараз. Викор... Офіційно, звичайно, по українському паспорту в Білорусь можна виїхати. Попробуйте, я знаю, я молодець. Не Розумієте? Не знаю. А в мене паспорт був ще наш закордонний з візою американською на 5 років. М -м. Я офіційно. А прилетів. З Білорусі вже за ви вилетів? Так, до Вене, а з Вінни на нью йорк а потім на Лос-Анджелес. А там ви жили у своєму будинку? Чи ви орендували там? Там є у мене друзі, знайомі, там проживає моя дочка, вона американка. Тоді поговорити нам вдалося біля Ірпінського суду. Тут слухається справа про поновлення мельника на посаді керівника Національного університету Державної податкової служби України. Я прошу мої права, щоб суд захистив і відновив мене на посаді ректора. Успішного ректора. і тоді ж, два тижні тому, ми ніяк не могли зрозуміти, чому розглядають справу про поновлення цієї людини на посаді, чому, наприклад, він не під слідством чи не сидить у СІЗО. І просто зараз я розповім те, що зможе пояснити усю цинічність та безглуздя, яке відбувається в нашій країні. Я покажу крок за кроком, як і чому ця людина, скоріше за все, вийде сухою з води. Але для початку як розгорталися події минулого року, це надважливо. 27 липня у БОС та внутрішня безпека Державної податкової служби затримали ректора за нібито отримання хабарів у 40 та 80 тисяч гривень. Також було заявлено, під час обшуку в його кабінеті було знайдено і ще тисяч американських доларів. Щодо цього чоловіка було розпочато кримінальне провадження за статтею 368, частина 4. вимагання хабара до 10 років позбавлення волі. Дуже скоро суддя постановить про його домашній арешт. На його руку одягнуть ось цей браслет. Він повинен відстежувати кожне переміщення підсудного. За декілька днів незйомний пристрій знайдуть на столі, а скандальний ректор якимось дивом опиниться в Лос-Анджелесі. Виконавці просто елементарні. Добре, хто а тепер хто замовив? Як хто замовив? Замовив сам. Віктор Федорович сказав. Скомпроментувати і випустити. минув рік. Зараз Петро Мельник говорить, що його підставили, а повернувся він цьогоріч навесні. Я Україну заїхав першого квітня. Першого квітня вже не, не новина. вже всі знають про це. Тепер він бореться за відновлення себе на посаді і заявляє: більше із законом в нього жодних проблем. Відносно Петра Мельника кримінальних проваджень немає. Це приснилось десь комусь і навіть в прокуратуру ходить. Я зараз до вашої відома інформую громадськість України. Я зараз по справі Клименко є потерпілий статус у мене такий. Статус потерпілого. Я даю покази Генеральній прокуратурі. Це та й наслідство. Ми відправили в Генеральну прокуратуру інформаційний запит. Перше та чи не єдине, що нас цікавило, чи існує в природі будь-яке кримінальне провадження відносно Петра Мельника. І фактично місяць генеральний прокурор Віталій Ярема нас технічно ігнорує. Взагалі, питання мельника для офіційних структур виявилося дуже незручним. Чи не кожний, хто може говорити на цю тему офіційно, будь-що уникає зустрічі? І коли ми почали розбиратися, потроху все ставало на свої місця. Прокоментувати увесь ланцюжок та пояснити деталі, я попросив офіцера, в компетенції якого немає жодного сумніву, напевно, жодного фахівця, жодної людини. Це полковник Валерій Кур, один із творців управління по боротьбі із організованою злочинністю. Засновник та керівник управління кримінальної розвідки МВС. В органах внутрішніх справ працює з 70-х років. І тепер все по порядку. Розкладаємо інтерв'ю Мельника по поличках. А розпочати треба із самого затримання. Ні одно діло. которая проводится в внутренней безопасности, я бы не воспринимал серьезно в суде. Противники у Бозу. У Бозу, добро. Находясь из, из внутреннего э, управ, управления внутренней безопасностью. Так. Э, Минс сдох. Внутренняя безопасность ⁇ это карманный орган для любого руководителя силовика, который этим карманным органом распоряжается так, как он хочет. Сажает он того, кого хочет. За чистотой следят только в первую каденцию. Вот отслужил первую каденцию руководитель или министр, он старается думать о чистоте, а потом он думает, как удержаться. И все инструменты, а это его личный инструмент, это как его личный слуга, как помощник, как ординарец, который понимает, что Должность мне дал вот этот хозяин. Не будет хозяина, не будет у меня должности, не буду я. Поэтому они стараются все руководители внутреннюю безопасность подвести под свой личный контроль. Что стосуется УБОЗу, органу, який цей офицер створил. Сразу скажу вам, что в этом случае нельзя было УБОПу одному идти, І тим більше внутрішньої безпеці. Обязательно нужно було обязательно, я вважаю, привлекати прокуратуру. Якщо її не було, це перша ошибка. І в суді вона дорого обойдеться. І тепер ось тут одна з ключових деталей. Мельник в інтерв'ю мені заявив, що гроші йому підкинули силовики. Це такий юридичний трюк. Оці гроші 80% налічний лічені підкинули. Вы, их Вы не побачите не де, что Петро Мельник взял их в руки, вам никто этого не покажет. Рассказываю маленький секрет: что ни одной операции со времен Советского Союза я не проводил, не получив санкции или разрешения у вышестоящего руководства. Признаюсь вам и в том, что мы, я как сотрудник уголовного розыска, занимался и проникновением в помещение, где подозревалось находятся скрытые следы преступления или вещественные доказательства. И на это тоже нужно разрешение. Ты можешь и так проникнуть. Обладая большим инструментом, да и сам являясь профессионалом, я тоже могу многое за свои 30, 40, 50 лет работы в уголовном розыске, тоже научился многому. Но тогда будешь расплачиваться по закону, и даже ответственность будет у тебя больше. Поэтому каждый, кто идет на оперативное мероприятие по изобличению, особенно сотрудника какого-то силового ведомства, должен знать, может быть расплата. У чему суть? Силовики перед подобной спецоперацией должны очень хорошо все задокументировать, отримати купу дозволив. Здесь, наверняка, отслеживание было, и об этом докладывалось самым высшим государственным чиновникам. То есть просто так, особенно если речь идет об этом фигуранте, просто так нельзя было провести ни одного мероприятия. Но учитывая, что у этого лица, возможно, были свои источники информации, это же все внутри находилось, возможно, он располагал информацией о том, что по нему работают. Поэтому дело, в кавычках, ляпалось жестко, как можно быстрее, а он тоже к этому готовился. А о сколько тягнутый час у силовиков не было возможности? Предполагаю, что все мероприятия, которые проводились со стороны государства, были обязательно с какими-то нарушениями, предполагаю точно, и он на это рассчитывал, и он это использовал. Кроме того, он знал механизмы, рычаги, по которым можно точно так соскочить в какой-то, на каком-то этапе, еще и предъявить претензии, неважно где, в суде или в дальнейшем, чем кто занимался. В этом была его уверенность. Это я предполагаю и располагаю определенными, там, скажем, оперативными данными. Как сплетни. Юридична тонкость, якобы в нашей супер коррумпованной краинее вырешальную роль. Ну представьте себе, задержать я должен сейчас. Это бандит особо опасный. А для того, чтобы установить у него прослушку на телефоне, я должен бежать за санкции. Ну, для чего? Зная, что там тоже коррупция. Для того, чтобы дать возможность его предупредить. Это тоже имеет свои отрицательные, обязательно отрицательные моменты для проведения таких операций. Но это закон. Поэтому я предполагаю, что нарушения закона обязательно были. Прокуратура, суд, силовики. Минулого року они должны были проводить операцию разом. Особлива роль прокурорских. Я наверняка бы Никогда не позволил, как общественный обвинитель, принимать участие без меня. Есть условно всегда две части любого оперативного или любого другого дела. На человека, на группу лиц. Это официальная часть и неофициальная. В неофициальной части допущены единицы, но допущены прокурорские. Допущены судейские высшие посадовые особы. Допущены почему? А потому что что натворит оперативник? Отсюда я делаю вывод, что нарушения были и обязательно были. Судья обязан обязательно. И здесь должна быть санкция суда. Сегодня это прописано в законе. Обязательно должны быть высшие посадовые особы с прокуратурой. Не позволил бы я ни одному из этих, кого я сказал, органов, не позволил бы проводить операцию, мероприятие, да тем более такого высокого посадового лица. Когда я иду на задержание очень серьезного ответственного преступника, я обязательно так задокументирую себя. Щоб ні в одному суді патамні ніхто не мог сказати, якщо йти цією логікою, все стає на свої місця. Стає зрозумілим, чому справа Мельника нікуди не рухається, адже обвинуваченням повинні займатися в Генеральній прокуратурі. Обов'язково давно бути участі прокуратури. Я так вважаю. Для того, щоб в суді діло не лопнуло, тому що обвинителем, со стороны государства, как правило, является прокуратура. Прокурор назначается специальный. Значит, вы прокурора заранее ставите в негодное положение. Как он будет предъявлять обвинения от лица государства, не зная деталей? Ирония доля, чи збіг обставин, але факт. Очевидно, об справу Мельника сьогодні просто не особливо, хто и хоче бруднитися. Ви ведете к тому, що суд происходит, суд не происходит только по тому, що Конечно. ну Потому, що нічого Ну, далі залишаються лише деталі, які іще раз доводять нашу з полковником версію подій. Як саме Мельник опинився за кордоном? Я прийшов кордон Добровецькому районі Віннищини. Забув як називається. За... Укр... Офіційно, звичайно, по українському паспорту в Білорусь можна виїхати. Попробуйте. Я... Спробуйте. Я Молодець. <свісно> <Не> Розумієте, <свісно> а у мене паспорт був вже ще наш закордонний з візою американською на 5 років. Mm -hmm. Я офіційно. А прилетів... з Білорусі вже за аеропортами ви вилики. Так. До Вене, а з Вене на нью а потім на Лос-Анджелес. Ви тільки послухайте цей цинізм. От буде у нас на етапі до суда три-чотири дирки. В какую из них нырнешь, выбирай сам. Это версия. И одна из них это новейшие средства отслеживания и контроль за передвижением. У нас раньше в практике это было? Не было. Не это не только внедрено, проведя мероприятие по подготовке. Разве я не выставлю карточки? Разве я не закрою все возможные пути? Что ж ты создаешь пути потом ему, чтобы он не уполз отсюда, не ускользнул? А до этого ты не создавал их. А именно, это получение паспортов, это получение виз. Ну и за нее давно было. И это про... давно было? А вы знаете, что существует систему, Система очень спокойная и нормальная, где можно грамотно взять и перекрыть. Есть такая у нас система, назовем ее перехват. Я специально называю разными. Где любой человек, который находится под контролем, тем более такой, обязательно будет закрыт внутри самого государства и никуда он не денется. Значит, это был еще один какой-то странный. Странный, очень странный ляпас или ошибка, или преднамеренная. То есть давали возможность на всякий случай, зная, что он слишком сильная личность. Но если нашли возможность даже против такой сильной личности сляпать дело или сделать дело, то что же в мелочах? Не перекрыть этой сильной личности мелкие-мелкие такие, ну, скажем так, возможности уйти от ответственности. Там более сильные перекрыли, а здесь мелкие. Ну, какая-то мелочь. Виза, вылет с аэропорта у пограничников красный флажок. Правильно? У гаишников. Автотранспорт, оружие. Да столько рычагов и механизмов, поверьте. Отслеживание, слежение. Сегодня любой смартфон, телефон работает в режиме, и неважно, где б ты не был. Сегодня такие инструменты сопровождения любого лица, а тут лицо очень слишком серьезное. Если государство решилось на то, чтобы его задержать, то что что, а сопровождать его, чтобы каждый шаг его был виден, это так легко и просто. Вот я отсюда предполагаю, что а дальше все было опять для того, чтобы До суда не дійшло, тому що розвалиться. і он можливо, можна предполагав. І почому ти щез, дали можливості щезнуть. Тепер на останок лише електронний браслет, який зняв з себе мельник. Ви чуєте, що я вам сказав? Я ж що... доктор науки так. тричі народний депутат. Ви чуєте, що я вам сказав? Ніякої юридичної відповідальності з людини. На сегодняшний день, яка сняла с себя и не пошкодила браслет, От Вот вносит, хай депутаты вносят поправочки, и будет ответственность, и будет ответственность. Но Мельник уже, так сказать, не будет, потому что это уже задним числом. Раздаются деньги по фракциям, по личностям, и все отлично понимают, что это неправда, и что это плохо, и что готовится для себя. Все отлично понимают. И вдувают Уши народа ложь, но проплачены деньги. Вот точно так и здесь. Все было заранее. Готовится законопроект. На всякий случай должна быть лазейка. А вдруг это в отношении меня завтра будет. И теперь юридично. Чему его имовирнейшее за УСЕ не затримуют за втечу спидварты до следства? Что сбежал? Okay. Не абсолютно. абсолютно. Первым делом бы перекрылось второе. Нельзя продолжать наказывать по цепочке, как длящееся, если начальное было незаконным. Значит, все последующие были незаконными. Примерно, это я так говорю для народа. Все ясно? Спасибо, что вы дергаете, вы дергиваете, казалось бы, такие казусы в жизни, потому что иначе забудут все, и опять будет то же самое. Вот только понимая вопрос, обязательно этот вопрос надо... довести до самого височайшого уровня виходить, що усім просто вигідно замовчувати справу Мельника, не судити його та й, взагалі, забути минулорічні події. І навіть якщо він і корупціонер, сьогодні він фактично відбілений і, можливо, скоро знову стане держчиновником. Але ми обов'язково прослідкуємо, чим саме завершиться його справа.